Вот интерес сегодняшнего нашего посещения. А вот конструктор 3D принтера. Алексей. А фамилия? Останин. Останин. Вот это его изобретение. Его мы сейчас внутри увидим поближе. Вот такой вот интересный механизм, позволяющий печатать купольные дома диаметром до 9 метров. В принципе, вещь масштабируемая. Как он работает, Алексей нам сегодня покажет, а мы поучаствуем с его разрешения в этой работе. Загружаем мозги аппарата. Просто простенькая программка, которая просто будет крутить и все. Простенькая, не простенькая, но позволяющая технике работать в нужном режиме и с нужными заданными параметрами. Ну вот и зашевелилась голова. Робот пошел по кругу. Пока в тестовом режиме для проверки установки по уровням, что регулируется соответственно элементарными винтовыми домкратиками. Предварительная установка и настройка уже была произведена до начала работы. Сейчас просто проверка. Финальная проверка. Приступаем. Техника безопасности, руку высылать. Раствор готов. Выгружаем. Гироторный насос. Так, шланги заполнены. Выставляем на первую точку. Все регулировки осуществляются с компьютера. Ну, по-моему, нормально. Слушай, не рвется лента. Кстати, да, раствор не попал. Нормально попал, по-моему. По-хорошему, это, конечно, должно быть компьютерное решение. Это программным способом должна регулироваться скорость вращения стрелы, да, и совершенно верно, и подачи раствора. Обратная связь должна быть. Да. Она есть, но глазами. Пока в ручном режиме. Ну, вроде бы настроили. Процесс пошел. Но скорость раза в 3 я больше прямо. У тебя была скорость раза в 3 больше? Шайтан машина пошла работать. Пока не на полной скорости, но по крайней мере работает. И это уже хорошо. Скорость гиротора 1440, угловая скорость 15. В каких единицах, Алексей, 15? В относительных. Проверяем угловую скорость движения. Поехали. Ты добавляешь. Все, я остановился. Сейчас да, очень медленно. Быстрее печатал. Зато объективно. Все, добавляем? Добавляем. Скорости немножечко мы добавили. Вместо 22 уже 29, 30. Скорость насоса та же. 1800. 1800. Заканчивается первый слой. Сейчас будем переходить на второй. Ну что, поехали вторым слоем. Надрывается, потому что крепкость.
Насосику добавь, скорости не хватает. Ага. Окончание работы выглядит таким образом. Промывка рабочих труб. Ну, собственно, на этом и заканчивается наше знакомство с этой чудо-техникой. Зато